Саш, проснись. Ну, Саш, ну ты так храпишь. Надо что-то с этим делать, Саш. Ну зачем? Я же не слышу, что я храплю. А я слышу, что ты храпишь. Вот ты пока спал, я провела расследование. Есть упражнения, которые могут помочь тебе в борьбе с храпом. Давай поделаем. Давай, пойдем. Смотри, вытаскиваешь язык силой наружу. Вот так. И так 30 раз. Поехали. 1, 2, 3, 4. Супер. Еще смотри. Это упражнение не везде можешь сделать, а вот следующее точно получится делать везде. Прижимаешь корень языка к горлу и силы 5 секунд держишь. Поехали. Прижимай. Вот. 2, 3, 4, 5. Супер. И расслабляешься. Так тоже нужно делать несколько раз. Раз 15. И еще можно рисовать языком на небе буквы. Я буду Ж рисовать, а ты М. Прям рот открываешь и рисуешь. Поехали. Это еще и зарядка для глаз. Слушай, у меня язык устал от твоих упражнений. Смотри, тут, мне кажется, есть альтернатива попроще. Клипса, капа, соска. Давай так, а? Саш, ну я вот привыкла все-таки доверять профессионалу. Давай я схожу к сомнологу, к специалисту по храпу, и с ним поговорю. Давай. А ты пока разбирайся со своими сосками, клипсами. Давай. Клипса. Одна штука. И вот, наконец, я у специалиста. Алексей Владимирович, почему люди храпят? Храп, по сути, это звуковой феномен, который образуется при дыхании во время ночного сна у большинства людей, в том числе и у здорового населения. Выделяют неосложненный храп, соответственно, или вот храп здорового человека, который, подавляющего большинства на том или ином участке жизненного пути появляется и может спонтанно уйти. Но другое дело, что если речь идет о проявлении заболеваний, наиболее серьезное из этого рода состояние – это синдром обструктивного апноэ сна, либо, если в переводе на наш обычный язык, это синдром остановок дыхания во сне. С точки зрения возможных осложнений, а именно со стороны сердечно-сосудистой системы, достаточно серьезных, формирование артериальной гипертензии, повышение давления с отсутствием эффекта от приема препаратов, с развитием нарушений ритма ночью в ночные часы, с нарушением сна как такового, с формированием уже бессонницы в последующем. И самое главное, с увеличением риска развития инфаркта, инсульта ночью. То есть достаточно серьезные проблемы. Конечно, это один из наиболее таких опасных вариантов, связанных с храпом. В интернете много различных устройств для борьбы с храпом. Соски, клипсы, капы. Как вы к ним относитесь? У части пациентов действительно может измениться, допустим, звук храпа, он может стать чуть тише в каком-то отношении. Но, во-первых, допустим, в формате клинических исследований, то есть доказательной базы какой-то, данные устройства себя, к сожалению, не оправдали. А что по поводу упражнений? Они могут иметь эффект при их выполнении перед сном, за 10-15 минут регулярно. В первой половине, по крайней мере, ночи храп становится менее интенсивным. Можно их использовать даже при легкой форме синдрома апноэ. Это действительно так. Как лечить храп? При легких формах, как правило, ограничиваются рекомендациями общего плана удобной ортопедической подушкой, определенными упражнениями, обязательно консультация лор-специалиста. Но в подавляющем большинстве случаев, когда речь идет о храпе и особенно остановках дыхания, основной причиной является избыточный вес. То есть это люди, имеющие либо ожирение, либо избыточный вес. На начальных стадиях, естественно, активно борьба ведется со снижением, с избыточным весом, направленная на снижение массы тела всеми доступными методами. При тяжелых формах апноэ, когда не удается скорректировать обычными методами и есть риски сердечно-сосудистых осложнений, появляются показания для заместительной терапии. Это специальная поддержка дыхательная с помощью аппаратов. Саш, я поговорила с доктором, он сказал, что в основном это мужская проблема. Поможет ортопедическая подушка, консультацию сомнолога, снижение веса. Но в твоем случае это не стоит. Саш, что это такое? Что ты делаешь? Это соска. Погоди. От храпа. Саш, нужно делать упражнения, они, скорее всего, тебе помогут. Поэтому давай, занимаемся. И 1, и 2,
и 3. А я так устала сегодня. Я посплю. Наконец-то в нашей комнате будет тишина и спокойствие.